Моя Москва, звезда.
На протяжении столетий российская армия славилась своей службой Отечеству, верой и правдой, по долгу и чести. В музеях России хранятся шведские и прусские знамена. Сотни знамен армии Наполеона и фашистской Германии, захваченных в боях. И ни одного музея мира, ни одного взятого в бою российского знамена. Мы снова делаем шаг, мы поднимаем наш флаг. Сквозь злые ветры тревог и неверие зла. В этом бою мы в строю, мы верим в правду свою и поднимаем наш флаг своего государства. Мы поднимаем наш флаг своего государства. Начинается торжественное собрание, посвященное празднованию Дня защитника Отечества в Удмуртской республике. В собрании принимает участие глава Удмуртской республики Александр Васильевич Соловьев, Председатель Государственного совета Удмуртской республики Владимир Петрович Невоструев. главный федеральный инспектор по Удмуртской республике Дмитрий Ахметович Мусин, Члены Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации. члены правительства и депутаты Государственного совета Удмуртской республики, Руководители территориальных органов власти по Удмуртской республике. глава муниципального образования город Ижевск Юрий Александрович Тюрин, Почетные граждане Удмуртской республики, ветераны войны и труда, участники локальных войн. представители воинских частей и подразделений, патриотических объединений и общественных организаций. Торжественное собрание, посвященное празднованию Дня защитника Отечества, объявляется открытым.
глава Удмуртской республики Александр Васильевич Соловьев. Уважаемые ветераны армии и флота, дорогие коллеги и друзья, от всей души поздравляю вас с большим праздником нашей страны, Днем Защитника Отечества. Он дает нам возможность вновь прикоснуться к страницам более чем тысячелетней истории России. Вспомнить добрым словом наших великих полководцев, героев, как и простых воинов, которые в разные времена и эпохи мужественно вставали на защиту родной земли. Они и сегодня являются для нас примером настоящего патриотизма. Народная память о них жива. Мы говорим сегодня слова поздравлений и глубокой благодарности живущим рядом с нами ветеранам Великой Отечественной войны. В их числе и те, кто сражался на фронте, и те, кто ковал оружие в тылу. Шлем наши поздравления участникам локальных войн и конфликтов послевоенного времени. Многие наши земляки служат сегодня в армии на профессиональной основе и даже в день 23 февраля будут в полной боевой готовности. Наши поздравления и самой многочисленной армии защитников Отечества, тем, кто уже прошел или проходит срочную службу. И как бы ни менялись времена, выражение «армия – школа жизни» очень точно передает смысл армейской службы. Она воспитывает чувство долга, учит дисциплине и ответственности, учит отвечать за себя. В армии мы действительно, как поется в известной песне, раньше думаем о родине, а потом о себе. Друзья, давайте дружно поздравим всех, кто служил и служит, с праздником 23 февраля. Многие из них сегодня в этом зале среди нас. Считаю, что работники оборонных предприятий Удмуртии также защитники Отечества. Они создают для российской армии оружие 21 века, надежно обеспечивающее безопасность нашей великой страны. Выпускаемые в Удмуртии баллистические ракеты и зенитные ракетные системы, другие виды вооружений помогают России, отстаивая свои национальные интересы, остужают горячие головы наших недругов. Как отметил в сентябре прошлого года во время посещения концерна «Калашников» наш президент Владимир Владимирович Путин, оборонные заводы Удмуртии производят изделия, которые будут нужны нашей армии всегда. И после выполнения программы ее перевооружения, рассчитанной до 2020 года. Хотя и задачу расширения выпуска на них гражданской продукции он тоже обозначил. Мне приятно сегодня отметить, что объем производства продукции наших предприятий ОПК в действующих ценах вырос в 2016 году на 40%. А по отгрузке продукции рост еще больше, на 46,4%. Это очень высокие показатели. Предлагаю поздравить оборонщиков Удмуртии дружными аплодисментами с их трудовыми достижениями и с праздником. Уважаемые участники торжественного собрания, праздник 23 февраля отмечают у нас в каждой семье, в каждом трудовом коллективе, школах и дошкольных учреждениях.
сложилась добрая традиция, что вместе с ветеранами и военнослужащими, прошедшими школу армейской закалки, мы поздравляем в этот день и тех, кому еще только предстоит встать в солдатский строй. Благодаря этому молодые ребята еще раз осознают, что придет час, и они обязаны будут стать на защиту Отечества, как делали это их отцы и деды. Мы видим связь поколений в действии, которая является важным слагаемым силой нашей страны. Удмуртская республика не только крупный оборонный край державы, который уже более 2 веков поставляет российским воинам современное оружие. Хорошая слава идет и об уровне подготовки удмуртских призывников. Сразу 3000 новобранцев из Удмуртии пополнили в 2016 году ряды вооруженных сил Российской Федерации, других войск и воинских формирований. И подавляющее большинство из них достойно исполняет свой долг. К сожалению, за год, прошедший после предыдущего такого же праздника, мир не стал спокойнее. Еще далеко до полноценного мирного урегулирования в Сирии, где наша страна помогает законному правительству бороться с террористами. По вине нынешних правителей Украины опять обострилась ситуация в Восточном Донбассе, где снова гибнут мирные люди. Под предлогом мнимой российской угрозы НАТО перебрасывается в предельные с Россией страны своих солдат и боевую технику. Ужесточаются санкции. Такова реальность. Как тут не вспомнишь дошедшее до нас из Древнего Рима крылатое выражение: «Хочешь мира? Готовься к войне». К нему можно относиться по-разному. Но факт остается фактом. Наша страна всегда борется за мир. Потому что наш народ знает, что такое война. Но вся история Отечества доказывает, что мирную жизнь народа России гарантируют только мощные вооруженные силы и надежная оборона. И наш долг – крепить родную страну и ее армию. Удмуртия всегда выносила и будет вносить достойный вклад в это святое дело. Дорогие друзья, в канун праздника от всего сердца желаю воинам успехов в воинской службе. Всем другим созидательного труда на благо России и родной республики. А всем нам, нашим родным и близким, доброго здоровья, благополучия и мирного неба над головой. Спасибо за внимание. Уважаемое высокое собрание, начинается торжественная церемония вручения воинских и почетных наград. По представлению Управления кадров Центрального военного округа удостоверение государственной награде Советского Союза Орден Отечественной войны первой степени участника Великой Отечественной войны Булычева Алексея Александровича, не получившего награду своевременно, торжественно вручается сыну Георгию Алексеевичу Булычеву. Уважаемые руководители республики, уважаемые ветераны и все присутствующие, я очень рад, что нам, нашей семье, мне оказана такая честь вручения награды моего отца, который геройски погиб в городе Остероды в 1945 году, 22 января. Я его помню летом 1944 года, когда его по какой-то причине отпускали на побывку. Прошло 73 года, но память в сердцах людей осталась навсегда.
Спасибо еще раз за оказанную честь. Доброго всем здоровья. Наградить медалью за отличие в ликвидации последствий чрезвычайной ситуации Николая Петровича Григорьева, старшего инструктора химической и радиационной разведки специализированной пожарно-спасательной части первого отряда Федеральной противопожарной службы по Удмуртской республике, старшего прапорщика внутренней службы. Владимира Николаевича Кузьмина, помощника начальника караула 4-й пожарно-спасательной части 1-го отряда Федеральной противопожарной службы по Удмуртской республике, старшего прапорщика внутренней службы. Наградить медалью за отвагу на пожаре Германа Леонидовича Калинина, слесаря-сборщика Ижевского электромеханического завода «Купол». Наградить медалью за спасение погибающих на водах Павла Сергеевича Булдакова, слесаря механосборочных работ общества с ограниченной ответственностью, завод нефтегазового оборудования «Техновек». Владислава Михайловича Денисова, председателя Удмуртского регионального отделения комитета федеральных отделений особого риска. Указом главы Удмуртской республики за заслуги в области законности и охраны правопорядка и многолетнюю безупречную службу присвоить почетное звание Удмуртской республики заслуженный работник правоохранительных органов Удмуртской республики Валерию Игоревичу Полову, полковнику полиции, начальнику экспертно-криминалистического центра Министерства внутренних дел по Удмуртской республике.
композитора Александры Бахмутовой на словах Николая Доброграва «Александровская песня». Ансамбль песни и пляски имени Александрова является настоящим символом и неотъемлемой частью становления и развития вооруженных сил России. Ансамбль Александрова – это воинское подразделение, главное оружие которого – песни и танцы. А все выступления, боевые операции главного военного ансамбля страны вызывают у зрителей уважение к нашей Родине, к нашей армии. Песни ансамбля Александрова – гордость нашей страны и всенародно любимы. И пусть сегодня Александровская песня станет главной песней нашего праздника в память о тех, кто погиб. В память о тех, кто в строю. В ритме этой песни бьются сердца офицеров действующих и тех, кто в запасе. На границе едем в море, зимой голод, снег и дождь. Мы до этой море
чести и долге. И пока жива Россия, эта песня будет жить. На сцене вокальная группа «Офицеры», город Глазов. Друзья, их в России немало, время нас разбросало по военным стезям. А с начала пути нас крестили тревоги, загоряли дороги, по которым мы шли. Мои друзья, офицеры России, офицеры России, служат мне за кресты. Мои друзья познавались годами и своими делами перед Богом чистым. Никто постоять за Россию, все здоровье и силу ей до капли отдать, выбирать берега помогала нам совесть, а служебную повесть нам писала судьба. Мои друзья, офицеры России, офицеры России, служат мне за кресты. Мои друзья познавались годами и своими делами перед Богом чистым. Серебрятся виски, но друзья не уходят, память быстро находит и в пучине тоски. А с течением дней все теплее вспоминаю и бокал поднимаю за здоровье друзей. Мои друзья, офицеры России, офицеры России, служат мне за кресты. Мои друзья познавались годами и своими делами перед Богом чистым. Программу концерта продолжает мужское трио эстрадного ансамбля «Шулдыр-Джит» Удмуртской государственной филармонии. Черт с ними, за столом сидим, поем, пляшем, поднимем
И за свежий с полей ветер, за друга, не дожившего до дней этих, за память, что живет с нами, затянем, затянем, за память, что живет с нами, затянем, затянем. Бог помощь всем живущим на земле людям, мир дому, где собак и лошадей люда, за силу, что несут волны, по полной, по полной. За силу, что несут волны, по полной, по полной. Родные, нас живых еще не так мало. Поднимем за удачу на тропе шалай, что город до неба нам каркал. По чарке, по чарке, что город до неба нам каркал. По чарке, по чарке. Сегодня мы празднуем День защитника Отечества под торжественную мелодию Александровской песни. Это мотив настоящих мужчин, познавших себя через многокилометровые марш-броски. Через бессонные ночи на посту, знающих цену настоящей мужской дружбы и верности данному слову. По долинам и по взгорьям время движется вперед. Я вернулся на гражданку и своей службой горд. Был худым и неказистым, как и прочие юнцы, а теперь армейским маршем полстраны готов пройти. Настоящему мужчине нет преграды на пути. Звучи громче солдатская песня, песня о силе, стойкости и настоящей армейской дружбе. И пока жива Россия, эта песня будет жить. Программу праздничного концерта продолжает гвардии сержант запаса воздушно-десантных войск Михаил Кузнецов.
мальчик, сильным, смелым, как в любые времена. Наши прадеды и деды свято Родину хранят. Будь достоин их победы, служите с честью, сыновья. Отслужить в России службу долг нашего брата. Проводит меня мама до военкомата. Проводит меня мама до военкомата. Хоть на флот, хоть на границу, куда призовусь я своим гражданским долгом с гордостью займусь. Охранять границу будем с края и до края, а для нас Россия наша словно мать родная, а для нас Россия наша словно мать родная. И спасибо, что взрастила меня здоровенным. Вот увидишь, моя мама, стану я военным. Вот увидишь, моя мама, стану я военным. Не ходи ты больше, мама, до военкомата. Ты теперь не просто мама, а ты мать солдата. Рубежи отчизны нашей самые большие. Видишь море, едешь, слушай, все она Россия. Видишь море, едешь, слушай, все она Россия. Все она Россия. На сцене Удмуртский государственный театр фольклорной песни и танца «Айкай». Помнишь первой встречи радость и сирени белый цвет?
Для вас поют Иван Котельников и Андрей Корнилов. Сегодня мы празднуем День защитника Отечества вместе с Александровской песней. И пусть эта песня громко звучит на устах всех, кто знает и помнит историю нашей Родины, гордится ее сегодняшним днем и уверенно смотрит в будущее. Молодец, моя офицера,
андровская песня. Песня о славном прошлом. Песня о великом будущем. На сцене воспитанники кадетской школы города Ижевска, солист Иван Ерофеев. Если враг границу нашу перейдет, если в небе будет вражеский герой, и проникнет на мирный океан, на защиту станет наш солдат Иван. Иван значит русский, а это прекрасно, богато Иванами наша страна. Покоя чистый хранит должны России верные сыны. Если кто-то о войне заговорит, кулаками издалека пригрозит и захочет свою силу показать, будет наш солдат за родину стоять. Иван значит русский, а это прекрасно, богата Иванами наша страна. Покоя честные хранить должны России верные сыны. Пусть Иванами Россию всю зовут, а они ее в обиду не дадут. Все Иваны как огромная стена, ведь недаром их Россия родила. Иван значит русский, а это прекрасно, богата Иванами наша страна. Покоя честные охранять должны России верные сыны, России верные сыны. Направо, налево, шагом марш! Традиционную программу продолжает образцовая студия народного танца России «Андав». Ой,
Сегодня Александровская песня – это главная песня защитников Отечества. Песня защитника родной земли и отчего дома. Песня защитника веры, надежды и любви. Песня защитников жизни на земле. И пока жива Россия, эта песня будет жить. Можно отнять жизнь. Как можно выключить свет? Как можно отнять мать у ребенка, которому 5 лет? Нет. Человеку знать не дано, сколько времени будет он жить, но дано выбирать одно, как ему с этим временем быть. А счастье по небу кружит.
телевизионного проекта «Голос» на Первом канале Арина Петровна и Александра Муканова, а также артистка академической хоровой капеллы Удмуртии и муниципального камерного хора имени Петра Ильича Чайковского. Несокрушимая и легендарная, в боях познавшая радость побед. Тебе, любимая, родная армия, шлет наша Родина песню «Привет». Примите самые искренние поздравления с Днем Защитника Отечества! Мира и процветания нашему Отечеству, здоровья и благополучия вам! С праздником!